Так, доброго вечера. Прокомментую матч. Украина 21, Дания 21. Смотрел я его. Весь. Слава Богу, что он 7 часов вечера. Так, ну свои впечатления. Украина молодцы. Сыграли хорошо. Я лишний раз не похвалю. Подписчики знают. Хорошо, что у Дании не приехало человек 8, которые играют в больших кубах. Ну, приехали, которые играют в больших кубах. Ну, сейчас на замены выходили эти с Антрахтов, с Ньюкаслов. Есть ребята, которые в Дании стоят в этом составе 30 миллионов евро на трансфер-маркете. Поэтому соперник был крайне достойный. Игра была абсолютно равная, абсолютно равная. Если бы вот этот Богдан Вьюник не был косоглазым, но он старался, молодец. Но моменты были, один вообще был убойный момент. Один не успел он замкнуть на дальней штанге. Назар Волошин забил хороший мяч, открылся под дальнюю штангу. Но у нас так, мы забивали, игру потом не вели. Оттягивали, заиграли вот этот наш футбол степной. Забить, не пропустить. И в принципе игру вели долго, пока этот Бишов не сравнял. Потом Брагаров забил шикарный гол с участием Юника. Хорошо. Мне понравилось, как наши хорошо выходили из-под прессинга через фланги. Через короткий пас, потом давали на Вингера длинные. Очень хорошо. Но не хватило опыта. Но 79-я минута 2-1. Были бы опытные, стали бы на мяч, аккуратненько засушили бы игру. Нет. Провалили все нафиг. Вильям Вик почистил зону брошков. Я за брошку из рад. Он играть в футбол не умеет, но спит с красивой девочкой, пишет пресса. Я не знаю, свечку не держал. Квитковая касса. Я увел Квиткова. Беленькая. Да, можно позавидовать ему. Но играть не умеет. Татуировки хорошие. Татуировки в футбол не играют. Потом вышел этот мой любимчик Санги, который бегает просто. Но я никак... Вот я всегда, когда ну, пытаюсь отметить игру этого Ярмалюка Егора, его можно только увидеть игру Вайскаут. Вот просто бегает. Вы знаете, как в детский садик приходишь играть, и они 8 человек под ногами, ты не можешь Мяч развернулся, они на твоих ногах висят, детки. Это такой Богдан Ермолюк. Потом этот очередька, молодец, хороший мальчик, много сделал полезного. Рубчинский старался. Ну, крайки такие. <coughs> Вивчаренко нормально смотрелся. А Козик и Роман такие. Ну, можно было бы потянуть им игру мы же шикарные забили, ну не вытримала. Поэтому жалко, жалко, когда в принципе игра была равна. И, и команда достойная датчане. Конечно, они могли вот какой-то у них этот черненький с Манчестера Юнайтеда, он же тоже с этой сборной датской. Многие не приехали сильно, ну но, но все равно жалко наших пацанов. Играли хорошо. Даже если я покритиковал кого-то, не без сути. Все Левый фланг у нас преобладал по качеству, а правый еще и просаживался. С... У нас там еще остаются финны и Нидерланды, да, по-моему, наша группа. Ну, будем... С Нидерландами мы всегда чуть слабовато играем. Хотя такая сборная, -то -то, она ну, показала... Ну, у нас проблема, мы первый матч хорошо выдаем во втором более-менее так, в третьем просаживаемся. То есть у нас функционал это третий матч. С винами надо брать тречка очка и потом творить вещи с Нидерландами. По-простому, как с зачанами. зачанами тупо не повезло. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Не буду... Ой, вечера. Не буду забирать ваш час. Верим в на наикраще.